Здравствуйте, уважаемые наши зрители, подписчики нашего канала. Сегодня у нас тема установка сигнализации в автомобиль Volkswagen Polo. Автомобиль с салона новый. Будем устанавливать сигнализацию. Модель сигнализацию сейчас покажу и прочитаю к вам для вас. Модель EG 586 ES 245 Guard, так это называется. Будем установить и покажу, что надо, куда установить, где найти, что делать. Давайте пройдем, покажу вам в удобном месте, где-нибудь надо установить сирену. После установки сразу проверяем, работает. Идем дальше в салон. Для установки нам нужен инструменты. Проводочиститель, плоскобус такой. Вот. Очищает хорошо. Зажигать не надо. Чтобы снять пластмассовые части автомобиля, надо иметь при себе такой инструмент. Пластмассовые ножи вот по-разному там надо, можно клипсы это снимать, чтобы не царапать. Бывает раньше отвертка снимает, там царапает. Лучше купить такой набор, недорого стоит, где-то около 700-800 рублей. Контрольная лампа сам сделал, в магазине покупая, часто сгорается. Потом нужен отвертка, набор щиткраников. Ну, вроде все. И изоленту. Начнем. Сперва что надо делать? Установить сигнализацию нам надо достать, где будем подключить это установки, место, где будем подключить нужные проводки. Я достал здесь блок предохранителей. Вот он. И задний час вскрыл, снял крышку. Я хочу показать вам. Некоторым может я заранее снимал, просто некоторым может там трудно будет снимать это. Вот это открывалка капота. Надо боковой часть снимать, что вот центральный замок, проводки отсюда проходит, надо подключить. А это снимать вот такой здесь сзади, как на Жигулевском, дверном ручке, там, короче, который поднимает стекло. Вот такой сзади. Защелку сняли и вышел, который открывалка капот. После этого сняли здесь защелки на пластмассовом корпусе, здесь тоже снимать надо, чтобы проводки доступ был. И это я здесь при снятии заметил, что вот новый автомобиль здесь есть в таких местах. Что-то подключен был, потом отсоединили здесь. Это вроде, наверное, был GPS навигатор. Противоугонная сигнализация стояла здесь. Еще здесь был наклейка: при вскрытии будет сообщение к нам вскрыто. Вот такой была бумажка. Короче, я сейчас определюсь, куда надо подключить, и вам покажу, какие проводки, где надо вот соединить. Чтобы установить сигнализацию, надо определиться. Сначала надо этот черный провод. Всем понятно, что минус. Это на корпус автомобиля. Хорошенько закручиваем. Если вы будете устанавливать на этот автомобиль, на полу, вот под рулевым колонком есть масса. Болт есть на 10 болт. Снимаем, туда закручиваем хорошо. Дальше идем. Вот у нас красный провод с предохранителем. Будем подключить на плюс 12 вольт постоянный. Если вам трудно определить, здесь есть схема установки.
Вот рисунок автомобиля, и там это провод назначен красный на аккумулятор. Если трудно, вот вы берете схему, вы смотрите, как установить, где чего подключить. Еще я обращал внимание на то, что вот здесь сигнализация, сам сигнализация, блок сигнализации указана как машина. Это какое-то китайское, наверное, и переведен на русский язык. И схема машин тут показывает, типа схема автомобиля проводки, какой-то. Короче, будем подключить провод плюс к постоянному питанию вот здесь. Сейчас это вот другой. Вот постоянно плюс. Сюда будем подключить красный провод. И дальше будем подключить выход к сирену. Там провод проведем оттуда. Кнопка двери. Если кнопка двери бывает разные. Выход плюс, выход минус. Центральный замок то же самое. Есть выход минус, есть выход плюс. В каждом автомобиле по-разному. Я сейчас устанавливаю на Volkswagen Polo. Вы можете установить на другой Mercedes или Opel, либо другой автомобиль. Тогда там все по-разному модификация, по-разному проводки. Лучше бы изучать того автомобиля, куда будет установить. Сейчас я подключу и вам покажу, как все подключил, где чего подключил. Просто с одной рукой неудобно работать и снимать. Подключу, все вам покажу. Нам после подключения питанию плюс 12 вольт и минус надо находить от замка зажигания, который когда при включении появляется плюс. В каждом сигнализации по-разному цвета. Здесь это сигнализация, наверное, китайская, поэтому здесь белая. Обычно это здесь желтая. Желтый провод должен идти к замок зажигания на выход плюс. Потом находим либо аварийку, поворотники лево-правый, либо габарит подфарник. Это самое. Я снял с выключателя сзади. Вот. Здесь выключатель сзади. Штекер снял. Здесь на Volkswagen Polo цвет такой. Сюда будем подключать габаритные огни, что при закрывании сигнализации, что мигали, замигал этот самый лампочки. Цвет белый, синий. Сюда подключаем сразу два провода, чтобы нагрузки не было. Здесь предохранитель, либо одну подключаем, сюда предохранитель вставляем 15 или 20. Ну, я сразу два соединил между собой и подключил сюда вот так. В таком виде. Короче, почти все подключено. Сигнализация сейчас работает, но пока центральные замки не работают. Сейчас нажму. Вот, нажимаю. Вот, мигает пока. Теперь остался гудок подключить, сирену и центральный замок. Сейчас я тоже найду, подключу и покажу вам, где чего как подключить. Короче, при поиске, чтобы подключить центральный замок, тут обнаружил провод, два провода нашел. Это сюда подключить не получится, потому что здесь идет два провода с двери. Здесь стоит блок управления, в дверном отсеке стоит, где пластмасса, да, под обшивкой. А тут стоит кнопка. Сейчас я все объясню. Здесь, короче, идет два провода. И по схеме покажу, какой здесь эта ситуация идет. Здесь какой схема подключена здесь. Сейчас хозяин нажмет. Там нажми, пожалуйста. Вот там лампочка мигает. Там еще раз нажимай. Еще раз. Вот. Здесь идет полярность меняется местами. Здесь два провода. Это провод. Здесь самое
белый здесь два провода, которые на центральный замок, на остальных идет два провода. Здесь не получится подключить, потому что если мы отсюда обрезаем два провода, главная дверь не будет работать. И три двери будут работать, и главная дверь не будет работать. Здесь есть подключение как компрессор, схема подключения как компрессор. Тоже не получится, потому что здесь полярность меняется с одной кнопкой. Там блок управления. Сейчас я вам объясню, здесь какой фишка идет. Вот кнопка. Вот сейчас кнопку покажу вам. Здесь сзади 4 провода. Один постоянный минус, один подсветка кнопки. Подсветка кнопки. Тут один идет на общий. С одним проводом он и закрывает, и открывает. Здесь полярность меняется при нажатом. Вот, допустим, нажали, если вверх, плюс минус 12 выходит на этот провод. Вот сейчас самый крайний, вот она, коричневый, тут белой полосой. Вот при нажатии открытый сюда полностью 12 вольт идет. При нажатии закрытый сюда идет 6 вольт. 12,6. Одним проводом управляется открывание-закрывание. Здесь не два провода, что вот в одной, если масса подава закроет, ну в некоторых автомобилях там по-разному, да, а в одной провод подключается, закрывает. Я по схеме покажу вам. Здесь есть разные функции для подключения центральных замков. Сейчас найду, что для вас, чтобы показать. Я тут просто определился, в чем тут проблема. Вот у нас схема. Вот это положительный и отрицательный триггер. В этом автомобиле подключена такая схема, которую вот я показал, два провода. Это провод, вот снизу два провода. Это в этом автомобиле подключена такая схема, но управление идет с одной кнопкой, с одной проводой, отрицательным проводом. Здесь можно подключить на два провода вот в сетах, как компрессор, либо триггер положительный контура, положительный триггер. Это не получится здесь, потому что здесь не с двум проводом управляется с одной проводой. Сейчас я покажу, как это все делать, как это справить, как подключить в таком случае. Разберу кнопку и покажу вам, как все это подключить. И тестером проверю сейчас. Здесь при входе, при нажатии открыто 12 вольт выходит минус, а при нажатии закрыто 6 вольт. Вот тестер подключил. Один шуп на плюс, один шуп у нас на коричневый провод, в этом, где кнопка включатель на центральный замок. Коричневый, белый. Вот управление идет с одной проводой. Минус. При нажатии, сейчас мы нажмем, это открытие. Сейчас он закрыто. Посмотрим, сколько будет. Тестер. Сейчас нажмем, чтобы открыть. Посмотрим. 12:42. Сейчас закрыт. 9:43. Если открыт, с кнопкой выходит минус 12:42. Если закрыт, минус 9:43. То есть тут полярность меняется.
Это как случается с кнопкой, вот здесь стоит внутри сопротивление, резистор. При нажатии команда выдает на выход 9 вольт, ну там плюс-минус там. И при открытии 12 вольт на полный, а при закрытии 9 вольт. Сейчас будем сопротивление поставить, резистор поставить сюда, чтобы и такой нам тоже происходил. Вот я вскрыл кнопку, хочу вам показать вот какие-то здесь стоит резисторы, здесь два сопротивления, сейчас 102 и там 6800 написано. Просто у меня таких ни SMD, ни обычные нету. Резисторы на руках. Я буду проходить другой вариант. Если у вас тоже нету, сможете вот так сделать. Контроль лампу одну сторону на корпус цепляем и здесь проверяем, какой нам куда два провода надо запаять. Сейчас я с одной рукой, как у меня получится. Вот так, значит, лампочка, блин, горит. Вот, вот нажал, типа, вот масса подаю, вот, нажимаю, ну, цепляю сюда минус, через лампочку закрывается, открывается, закрывается, открывается. Значит, нам надо сюда запаять два провода тонких. Вот у нас получается, сейчас покажу. Так, с одной рукой, ну, неудобно, никак неудобно. Вот один провод будем подкусить, запаять сюда, вот сейчас сюда, а второй провод как-нибудь сюда, вот. Просто он через резистор идет, вот. Сейчас найдем его дырку. Так, короче, все поняли. Сюда будем запаять два провода, чтобы был все как аккуратно, нормально. А то там обрезать не хочется, запаять будем два провода и провод тянут. И будет эта кнопка работать, и через сигнализацию будет нормально работать. Здесь управление идет как шина. Здесь при закрывании это 9 вольт выходит, при открывании 12 вольт. С одной провода управления. Вот запаял два провода. Как видим, здесь вот два провода. Между два проводом стоит один с резистор. Внимательно смотрите, с кнопки при нажатии там идет там ну, концовик и на выход через резистор. Перед резистором запаяли один напрямую. Один будет напрямую массово подавать, один будет через резистор. Там маленький он вообще, килоом не видно какой. Короче, будет собрать кнопку и подключу, покажу, как все работает. Уже кнопку собрал, поставил, провод ввел сюда через кофру, чтобы было все аккуратно. Обшивка снимал. Тут обшивка снимается очень трудно, будьте осторожны.
Тут стоит новый образца клипсы, защелки. Присоединять используете вот такой крючки. Вот у меня вот снял с этими, а так не снимаю сам. И надо сначала снимать вот эту кнопку. Когда я 2 раза разобрал крышку, потому что я не снимал кнопку, а когда обратно собрал кнопку, провод выскочился, он задевается сзади этого. Надо обшивку поставить, потом кнопку собрать. Все, кнопку ввел, провод ввел с кнопки. Сейчас я проверил, и я хочу вам показать, проверить. Вот сейчас на массу не замкну. Вот, слышно сейчас. Вот, слышно, да? Где показать? Там нету этого, блин. Здесь давай покажу. Вот. Провод просто замыкаю на массу. И вот. Теперь, что здесь будем использовать? Какую схему? В каждом сигнализации есть схема по-разному, там, по-разному автомобилю. Там. Здесь есть вот схема отрицательный триггер. И отрицательный триггер — это у нас при закрывании минус выход, при открывании минус выход. Здесь он нам говорит, что знак закрытия белый, знак закрытый, тут блин, смотрите, даже по-китайски там неправильно перевели. Один должен быть открытый, один должен закрытый, оба закрыты тут. Короче, желтый будем подключать на массу, желтый, черный тоже на массу, на минус. И белый с черный будем подключить на эту, одну на открывание, одну на закрывание. Вот. Сейчас подключу и покажу. Вот желтый и желтый черный подключили на массу. Отсюда 2 провода, которые белый и белый черный. Одну на открывание, одну на закрывание. Давайте теперь проверим, как это все работает. У нас только осталось подключить сирену. Сейчас на данное время это закрыто. Сейчас свет подержи, чтобы вот видно было. Свет держи. Вот у нас показывает, что закрыто. Сейчас нажимаем открыт, открылся. Закрыт, закрылся. Все, это все работает нормально. Теперь осталось у нас сирена подключить. Ну, я видео в этом же остановлю. Просто у нас слишком длинный видео получился. Там сирена подключить ничего, никакой проблемы нет. Она если сам с каждым сигнализацией есть схема. Здесь смотрите на схему, как подключить тоже сирену. Там выход на плюс. Вот здесь. Вот сирена. Это цвет даже не указывает. Это китайские же надписи тут. Вот видите, как на блоке также написано машина. Теперь это машина и схема машины. Короче, здесь в этом все. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, поделитесь с друзьями. Если хотите приехать к нам, мы находимся в Москве, метро Шелковская, улица Иркутская, 2, строение 18. Можно приехать через Амурскую улицу, там 17А. Приезжайте к нам. У нас самые низкие цены на установку сигнализацию на все. У нас есть акции. Скоро сайт у нас готов будет. Там можете посмотреть акции, там это бонусы там у нас будет по-разному.
Мы не хотим разводить людей, просто у нас реальные. Если убедиться, какие у нас цены, в описании есть номера, чтобы позвонить, узнать, сколько чего там стоит. Установка этой сигнализации стоит вот такой сложности 2500. Если вам устраивает, позвоните. Если через интернет вы позвоните, вам еще будет 10% скидка. Спасибо вам, до следующего видео.